Лондон, лето 2025 года. Утро над штаб-квартирой Блирик Моторс выдалось хмурым, но без дождя. В одном из престижных районов на окраине города проходила закрытая презентация новой топовой модели роскошного электрического седана, который должен был стать вершиной инженерной мысли компании. На мероприятии присутствовали члены совета директоров, ключевые инвесторы и несколько отобранных журналистов. Эта машина символизировала новый этап сочетания мощи, дизайна и технологического прорыва. Однако с самого утра все пошло не по плану. Электромобиль, предназначенный для демонстрации, внезапно отказался запускаться. Электроника включалась, но двигатель не реагировал. Главные инженеры, собравшиеся на месте, лихорадочно сбрасывали ошибки, проверяли соединения, но безрезультатно. Напряжение нарастало, провал презентации грозил репутационным крахом перед самыми влиятельными акционерами. Генеральный директор Блирик Моторс Джонатан Смит редко терял самообладание. Безупречно одетый, с дорогими часами на запястье и врожденной уверенностью в каждом движении, он наблюдал за ситуацией с холодным скепсисом. Когда терпение иссякло, он небрежно бросил фразу, не рассчитывая, что кто-то воспримет ее всерьез. «Починишь, и машина твоя». Это прозвучало как шутка. Кто-то хмыкнул, кто-то опустил взгляд. Все знали, починить ее не сможет никто. Но позади, почти незаметный, стоял человек, на которого никто не обращал внимания, уборщик в выцветшем синем комбинезоне с нашивкой «Фрэнк». Фрэнк работал здесь с самого начала, еще тогда, когда машины собирали вручную. Он знал этот завод до винтика. С годами его оттеснили, мол, он больше не нужен в производстве, и перевели в технический персонал. Но он остался. Молча, день за днем, наблюдая, как молодые инженеры повторяют ошибки, которых он сам не допускал. Он подошел к машине без слов, без позы. Инженеры хотели оттолкнуть его, но Джонатан, скорее ради любопытства, разрешил. Фрэнк заглянул под капот, провел рукой по разъемам, зачистил один из контактов, проверил управляющий блок. Через несколько минут он нажал кнопку. И двигатель запустился. Наступила тишина. Никаких аплодисментов, только изумление. Машина заработала безупречно. Джонатан остолбенел. Слова, произнесенные для эффекта, вдруг стали обязательством. Он посмотрел на Фрэнка. Тот только пожал плечами спокойно, без гордости. Он просто знал, что справится. Позже, пока мероприятие продолжалось в измененном формате, по внутренним каналам уже расходилась новость. Фрэнк, уборщик, стал владельцем машины стоимостью более 200 тысяч фунтов. Увольняться он не стал. Как и прежде, он приходил на работу каждый день. Только теперь с ним разговаривали иначе. Без насмешек, без пренебрежения, с уважением. А у главного въезда его всегда ждала машина. Глянцевая, черная, с ровным, глухим звучанием мотора, как напоминание, что настоящий профессионализм и знания не требуют громких заявлений. Если вам понравилась эта история, поставьте лайк и подпишитесь, впереди еще много удивительных рассказов.